Едем дальше. Замороженный шоколадный ветер. Ребята, шоколадный ветер. Воздух практически продаем. Я попробую, да? Да, конечно. Ага. Еще тот ветер. Вкусно. Ей-богу, вкусно. Я думаю, что рублей 500 будет стоить. 1000. 1000! 1000! Принцесса ты наша. А что, у нас и молекулярное меню готово? Да. У вас уже и меню готово? Доброе утро. Проснулся. Естественно. Вчера сели, посидели, выпили. Меню утвердили. Печатка, роспись. Отошел. Ну что, выпустили ветер и работать.